Пользуйтесь крестным знаменем. Все крестите, что вы приносите домой, что покупаете в магазинах. Где бы то ни было, все кропите водой святой, где готовите пищу, чтобы под рукой была святая вода. Одна капля моря освящает, сказано так, Писание. Пользуйтесь святыней. Не пустите, начинайте, Отче наш Богородицу, крестите стол во имя Отца и Сына и Святого Духа, Господи, благослови, говорите. Освящается пища, и здоровье становится здоров. Очень много некачественных продуктов, отсюда, от них все и болезни.